Всем привет! Доброе утро! Сегодня 31 число, я вскочил на подножку уходящего на Чухлому поезду. Благодаря ребятам из пикап-сервиса я таки туда еду. У нас будет несколько выпусков. Вот наш замечательный состав. И это еще не все. Еще 6 экипажей к нам присоединятся по пути. 5. Едем на Чухлому еще 6 часов в пути. 5 экипажей. Ну вот у нас первый день. Мы вчера доехали, переночевали, разбили лагерь. И сегодня будет первый боевой день. Надо сказать, что Чухлома у нас своя. Мы немножко в стороне от общей тусовки. Ребята из пикап-клуба придумали свой маршрут. Выдвинулись на маршрут, едем искать церкви. Еду я на борту, благородно меня принял в свою машину Хасан. Привет. Остальные у нас впереди. Инстаграмы всех участников экспедиции, конечно же, будут потом под роликами. Переднее колесо пустое. Дай горелку. Тут лед везде набит. Начало у нас сразу интересное. Ну я слышу шлемофоне. Я думал, у меня мотор что-то был. Да, давайте прям здесь сожжем, да. Я так не знаю, где он. Хорошо же отдыхали, поехали. Я этого же был мнения. Все было же. Я говорю, все, хорошо же отдыхали, что поехали. Только без заскоков лихих, потому что нам еще не хватало чиниться потом.
левее, вот сюда вот тебе нужно. Я передней нету. Тогда надо чуть больше ходом, да. Гнешь там защиту, не надо, назад сдай, выпусти. Помогай сам. Защиту иди брать. Константин берет гитару. Навара. Берет Навару, да? Мост построим сейчас, давай. Там вон бобростроительная компания, блин. Вась, ау! У тебя, ну ты номером упираешься. Бесполезно. Все, давай. Взять банкер. Стой! Береги шлем. С камерой ничего не будет. Шлему ни хрена не будет. И камеры ничего не будет. Продолжаем. Приехали на первую точку. Достигнута первая точка. Это было 500 метров, да?
Все, скатывайся назад. Еще. Хорош. Еще. Рома! Там тракторная колея горит рядом. А направо ты туда не смог из-за дерева, да? Не лозил, блядь. Здесь дерево переехало, сюда свалился. Отдыхаешь хорошо. Очень хорошо отдыхаю. Зачем ты вот так делаешь? Я параллельно фотографии делаю. Может, нам сюда и не надо, на самом-то деле. Наверное, ходом надо, давай назад. Переднее, второе. Ходом надо, да? Хорош. По бревну будет. Пилите его, да и дело с концом.
Вот как-то так. Как-то так. Так, квадрики наши где-то далеко впереди. А мы пока здесь разбираемся. Офигенно проходит Чухлома. Но, отдыхали хорошо. Был отличный лагерь, отличная палатка, шаурма, тепло, хорошо. Зачем ты куда-то поехал? Какая-то грязь, машину испачкал. Да, короче говоря. Это сейчас поломалось? Фонарь это? сломали. Вот, про ту туманку, первые потери. Кстати, да, вот помните, эту горочку мы проезжали вверх? Там еще деревья были справа. Вот это вот. Результат. Давай, давай. Разматывайте. Асан, разматывайте. Давай зато перецеплю. Давай за эту дерни. Чуть-чуть. Вася, не всех.
Вадим, дай-ка разощитку. Корку дай, да. Что, Вову там надо по времени? Замечательно, глины много. Здесь всегда клево. Козленочком станешь. Вот и закончился наш первый день. Я стану самым счастливым. Тихо, ребят, ну, блин, человек на камеру говорит. Серега станет самым счастливым. У нас закончился первый день. Мы взяли две же, да? Это вторая церковь точка была или нет? Да. Вау. Вот так с огоньком мы заканчиваем первый день нашей чухломы. Скоро будет лагерь. Две точки посмотрели. Надеюсь, вам было интересно. Ждите. Смотрите, какое прекрасное мясо. Какие бараньи ребра нас сегодня ждут в честь первого дня. Но их очень мало. Очень мало. Красота. Спасибо за просмотр. Надеюсь, вам было интересно. Подписывайтесь, пишите комментарии. Ждите второго дня. Всем добра.